Здравствуйте, уважаемые коллеги, уважаемые гости. Мы начинаем нашу пресс-конференцию. Сегодня у нас в гостях экс-кандидат в депутаты от объединенной оппозиции «Батькивщина» по 171-му избирательному округу Кирилл Храбко, а также представители районных организаций политической партии «Фронт ЗМИ». Говорить мы все будем о ситуации, о которой, я думаю, что все присутствующие здесь знают, о том, что кандидатура Кирилла была снята в пользу кандидата от партии «Удар». Поэтому, пожалуйста, Кирилл, вам слово, ваша точка зрения по этому поводу, потом дальше. Спасибо, что нашли возможность прийти. Смысл пресс-конференции у нас достаточно стремительно, понедельник и вторник прошли, поэтому мне задают очень много вопросов по поводу того, что случилось, поэтому я решил все-таки, чтобы собрать пресс-конференцию, пригласить часть представителей моей команды, которые в том числе задают и мне вопросы, и им задают со своей стороны избиратели, либо люди, которые нас поддерживали, и высказать свою позицию, максимально ответить на вопросы, которые я знаю, рассказать, что есть, и, в принципе, это основная задача. 15 октября съезд объединенной оппозиции «Батькивщина» принял решение и снял в том числе и меня, как кандидата в народные депутаты от объединенной оппозиции по 171 округу. К сожалению, для меня это было решение абсолютным сюрпризом и, конечно, вызвало шок. Я объясню почему. Проблема в том, что непосредственно в разрезе округа 171-го мне это решение непонятно. Я объясню еще раз, в чем сама проблема и почему непонятно. Дело в том, что и по рейтингам, которые и мы, и наши оппоненты проводили замеры, и по всей ситуации с агитацией, мы скажем об этом чуть позже, уже конкретнее, у меня в данном случае, как кандидата от объединенной оппозиции, рейтинг при формате один кандидат от оппозиции и один от власти, рейтинг был выше. И были не просто шансы на победу, а в том числе мы вели переговоры и с кандидатами другими по этому округу, и они выражали свою готовность сняться в мою пользу после своих соцзамеров, соцопроса проведения. Ну, понятное дело, что это решение съезда. Смысл в том, что я ногами прошел весь округ фактически со своей командой и в общении с избирателями агитировал за себя, конечно, и за объединенную оппозицию. И на данный момент считаю, что ситуация в округе, наверное, ситуация в округе повредит ситуацию со снятием меня. Но в любом случае для нас это значит только одно. Мы продолжаем борьбу. Единственное, что мы ее переформатируем и начинаем уже предвыборную кампанию в местные советы. И понимая уже проблематику, я почувствовал поддержку людей, избирателей в диалоге с ними. Я думаю, что как раз мы за этот период, который остался, успеем сделать максимум, обойдем все дворы, проговорим со всеми избирателями и будем идти на победу. Это так, если в общих чертах, кто хочет добавить, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Виталий Мартынов. Я представляю молодежную организацию «Фронт ЗМИ». Также являюсь доверенным лицом кандидата в депутаты, экс-кандидата уже на сегодня в депутаты по 171-му мажоритарному округу Храбко Кирилла. В кампании в избирательной Храбко Кирилла я отвечал за агитацию, а также за переговоры с другими мажоритарщиками по поводу поддержки и выхода на формат один кандидат от власти, один кандидат от оппозиции. По поводу переговоров с мажоритарщиками. На понедельник 12:00 у нас была договоренность с 5 кандидатами в депутаты по 171 округу о том, что они, понимая ситуацию в округе, видя на этот момент на понедельник рейтинги двух абсолютно независимых от себя социологических служб, которые проводили эти замеры, они высказывали поддержку
Храбку Кириллу как единому кандидату от оппозиции и готовы были на 12 дня ехать в ЦВК и снимать свои кандидатуры в пользу единого кандидата от оппозиции. Ни у кого из этих людей не было там каких-то амбиций сверх «я вот упрусь там и все, не буду». Все понимают ситуацию в стране, в городе, все шли на выборы с едиными лозунгами «изменить ситуацию». Каждый шел в округ и агитировал за себя. Кто-то получил там больше, кто-то получил меньше. Но все понимали, что в округе победить можно реально, когда один кандидат от власти, один кандидат от оппозиции. Еще раз повторю, что на 12 дня у нас была информация, и мы уже были готовы 5 человек снимать в нашу пользу. Что произошло потом, нам на сегодняшний день неизвестно. Мы задали этот вопрос, ожидаем получить ответ, решение. То ли это позиция Киевской партии, мы как члены партии и как команда, мы это решение, конечно же, примем. Либо, если это интриги на местном уровне, как вы все понимаете, объединенная оппозиция состоит из 8 партий. Это, в принципе, притирка проходила долго, где-то лучше, где-то быстрее, где-то хуже. Мы разберемся в этой ситуации и сделаем соответствующие выводы. По агитации, если сказать, на харьковском уровне наша агитация нашим не районным, а областным штабом была признана самой лучшей. У нас были палатки, газеты, буклеты. И что самое немаловажное, у нас был кандидат, который ногами прошел весь округ, все дворы. Вся эта информация, это не пустые слова, есть подтверждение этому, фото, видео, отчеты, все выложено в социальных сетях, на сайте кандидата, это все можно найти, посмотреть. Самое большое, что хотелось бы сказать, неожиданность в этой кампании для нас было то, что в ней уже не работают все те вещи, которые работали до этого. Например, как кандидат от власти надеялся посеять наш округ весь гречкой. Мы при встрече с людьми, нам люди говорят, да не нужна нам эта гречка, что мы не понимаем, что нас хотят купить просто. То же самое, как делали дворы, подъезды, ставят таблички и все. Избирателям нужно было просто видеть кандидатов лично. И когда мы приходили с газетой и с кандидатом во дворы и говорили, вот давайте, мы хотим познакомиться, узнать ваши проблемы, рассказать нашу программу. Первое то, что избиратели, они просто не верили, что к ним кандидат сам лично приходит. Они смотрели на газету, на кандидата и говорят, да это не вы нас там обманываете. Потом присматривались, говорят, а вы что, сами лично ходите? Для них это тоже было, так сказать, небольшим шоком, что кандидат лично обходит. И так изо дня в день мы прошли весь округ, изучили все проблемы, рассказали нашу программу, донесли ее избирателям. И по итогу мы провели замеры свои, плюс было еще параллельно проведено одним мажоритарщиком отдельное измерение электоральных симпатий в нашем округе. И мы видели по динамику нашего роста, и мы видели, что мы побеждаем. Но так как произошло в понедельник после обеда ситуация, что уже нас сняли, то ситуация на сегодняшний день складывается таким образом, что мы уже не принимаем участие в этой избирательной кампании. Кому интересно будет, я могу оставить все материалы, посмотреть, изучить, какие рейтинги были, кто это делал, что это не пустые слова, что это реальные все фирмы, реально все это происходило. С одной стороны, да, нам обидно, проделана была огромная работа. Но если это политика партии, это одно. Если это интриги, то это совсем другое, и мы будем принимать соответствующие меры по этому поводу. Ну, в принципе, по агитации и по этому у меня все. Пожалуйста, может кто-то еще Да, добавит? если есть вопросы какие-то, суть ситуации, если уже быстренько подытожить, суть в следующем. Безусловно, это для нас было неожиданностью. Безусловно, для нас это было достаточно болезненное решение. Но со своей стороны мы вели работу в полной мере. И, конечно же, я призываю всех, как и моя команда, поддержать на выборах оппозицию. Потому что я по-прежнему ни при каких обстоятельствах не вижу никакой альтернативы другой партии власти. Цели наши, о которых я сказал, и кампанию, которую мы сейчас начинаем на местном уровне, местную кампанию, решение это было принято после общения с избирателями, о котором я говорил выше, и после поддержки их. Мы опасаемся, что
люди, с которыми уже общались, это, как правило, в принципе, большинство из них это формат 50+. Эти люди, к сожалению, не узнают, не поймут, что было решение, и меня уже там не будет в бюллетене, и это может затруднить их выбор. Но будет как будет. Спасибо большое, коллеги. Переходим к вопросам. Если можно, у меня сразу будет уточнение. Кирилл, скажите, а вы знали, что такое решение съезда готовится, или оно возможно? Или... Смысл, как я сказал, нет. Безусловно, я не знал, поэтому для меня это было полной неожиданностью. У нас стояли палатки. Сейчас у меня в том числе сотни тысяч экземпляров материалов находятся на складе. И для меня это было, конечно, неожиданно. А вы не присутствовали на съезде? Нет, я был в Харькове в это время. Пожалуйста, Медиапорт. Подали ли вы в суд, в какой, когда? Расскажите об этой ситуации. В суд я не подал. На данный момент я ожидаю, что будет разъяснение руководством, потому что, безусловно, есть такое понятие, как и партийная дисциплина, с одной стороны. С другой стороны, я считаю, что будет правильно, если решение будет принято в мою пользу. Так как, с другой стороны, у меня есть вопросы по поводу принятия решения в рамках этого округа непосредственно. Почему, я уже объяснил. Потому что, на мой взгляд, и на взгляд и социологические опросы это показывали, что шансы на победу именно в этом округе, в городе Харькове, были у оппозиции и очень высокие. То есть вы сейчас выясняете, через партию, что произошло? Что вы сейчас сделали? Подали заявку? Да, на данный момент это было в понедельник вечером. На данный момент я жду и надеюсь, что мне, в принципе, разъяснит ситуацию руководство партии. Вы выясняли, можно ли обжаловать, восстановиться или уже все? На данный момент юридически мы не получили еще непосредственно само постановление ЦВК. То есть там есть, если юридические нормы нужно соблюсти, то сначала ЦВК оно публикует свое постановление, то есть это нужно пройти юридическим путем. А сейчас что вы делаете? Вы уже прекратили агитацию? На данный момент я прекратил агитацию, но мы приняли решение, в любом случае, все агитационные материалы, которые у нас были, мы их раздадим, конечно, мы ничего уничтожать не будем. И, конечно, сделаем то, что, в принципе, в любом случае по инерции мы должны были сделать в этой кампании. Статус-кво. Приведите, пожалуйста, какие-то социологические цифры. Вот вы говорите, у вас есть хотя бы несколько. Давайте. Объединенная позиция плюс удар в целом, как мы рассчитывали изначально. Именно я исхожу сейчас из двух позиций. Объединенная позиция плюс удар, как мы вели переговоры на протяжении долгого времени, 23%. Ирина Горина от партии регионов 20%. КПУ Виталий Шелихов 10%. Владимир Рассоха от СПУ 6%. Ну и далее идет по 4%. Игорь Тупикин, самовыдвиженец, и Геннадий Витер. И 3% Наталья Королевская. Также такой же самый опрос проводил один из кандидатов. По этическим нормам я не буду называть его имя. Он обещал также опубликовать свои эти данные. И я надеюсь, в течение 1-2 дней мы их тоже увидим. Но по его заверению цифры совпадают на 93-4% с теми, которые приведены у нас. Пожалуйста, медиагруппа «Объектив». Для уточнения, скажите, стало известно в понедельник вечером. В понедельник вечером здесь были лидеры объединенной оппозиции. Удалось ли вы с ними пообщаться и если нет, то почему? Да, к сожалению, нет. К сожалению, пообщаться мне не удалось. И быстренько меняли и формат проведения непосредственно самого митинга, потому что, конечно, как кандидат от объединенной оппозиции я должен был находиться на сцене, то есть у меня было выступление заготовлено, меня должны были представить, и, как я сказал, быстро меняли формат, и этой встречи не было. Причина, по которой мне неизвестна. И у вас 5 харьковчан, которые сняты с объединенной оппозиции. То есть вы как-то кооперироваться планируете для того, чтобы, скажем так, отстоять свои интересы, либо поодиночке? Ну, в нашем случае у нас, как минимум, безусловно, мы представляем объединенную оппозицию, но есть партия «Фронтзмин», которой я являюсь руководителем городской организации, и члены команды моей, которые находятся здесь и сидят в зале, это главы районных организаций в том числе. И второй кандидат Вадим Глушко, он тоже был снят по 181 округу,
он тоже представитель от партии «Фронт ЗМИ». То есть и здесь, конечно, в любом случае мы будем и на уровне партии координировать свои действия, безусловно, конечно. Пожалуйста, Андрей Бородавка. Кирилл, такой вопрос. Вам известно, что партия «Удар» сделала заявление, по крайней мере, на статус-кво в новости опубликовано, о том, что они сами удивлены таким вот выбором кандидатов, и как бы звучало, что сняли не тех кандидатов. Даже вот, не знаю, допустим, результата ваших соцопросов, но по узнаваемости, допустим, Кирилл Храбков, вот, Александр Сетичный в Орджоникидском районе, ну, даже по узнаваемости, по сравнению с теми фамилиями, которые предпочли, ну, они выше. Вот, вот как вы считаете, чем все-таки руководствовались вот, в выборе тех кандидатов, которые нужно снять, если даже «Удар» не понял механизм причины? Спасибо за вопрос. Безусловно, вопрос в том-то и основная проблема, что и я не понимаю логики. Именно в масштабах округа. Может быть, она есть в масштабе Украины и есть глобальные цели, и решение было принято. Но я в том-то и дело, вот я и рассчитываю на разъяснение этого, что это было принято таким образом. Потому что в том числе и в разговоре с и кандидатами от партии «Удар», и с областным руководством штаба политической силы «Удар», ну да, у нас вопрос свелся к тому, к недопониманию, то есть и в данном случае в контексте этого округа. Пожалуйста, пресс-служба «Объединенная оппозиция». Я хотела единственное уточнить, то есть я так понимаю, что в целом необходимость снятия одних кандидатов в пользу других не вызывает вопроса, вызывает вопрос конкретный округ. Я правильно понимаю? Безусловно, моя позиция таким образом. Это решение очень правильно. Консолидация оппозиционных партий и оставление в каждом округе в формате 1 на 1, то есть один от оппозиции и один от партии власти, безусловно, у меня не вызывает никакого сомнения, это решение полностью правильное. И в свою очередь, более того, я считаю, что и кандидаты от менее рейтинговых политических партий, которые говорят, что они оппозиционные, и самовыдвиженцы, которые считают и говорят, что они оппоненты партии власти, все должны объединиться вокруг одного наиболее рейтингового, и так диалог шел. Сам этот формат и эта формула, она безусловно верна. У меня вызывает только сомнения, и я довожу, почему вызывают эти сомнения, именно 171 округ, в котором баллотировался я. Пожалуйста, «Украинские новины». Скажите, все-таки ситуация, когда с вами не советуются, вашего мнения не спрашивают, вас игнорируют, очевидно, ну как бы вы не формулировали эту ситуацию, вас игнорируют при приезде, да, первых лиц. Не наводит вас на мысли, что речь идет в данном случае не о усилении округа, а ее ослаблении? Например, в силу каких-либо закулисных договоренностей, чтобы обеспечить прохождение госпожи Горина у вас, да? Да. Госпожи Гориной, которая, как известно, тронирует Геннадий Адольфович, да? Вы исключаете такую возможность, то просто кто-то о чем-то договорился, и округ расчистили. Спасибо. Спасибо за вопрос. Безусловно, этот вариант я исключаю полностью. Безусловно, я понимаю, что задача оппозиции победа, и каждый округ имеет очень большое значение в принципе, в рейтингах, которые национальные сейчас есть. Но, как я еще раз говорю, мне очень важно именно разъяснение причины, потому что ситуация вызывает недоумение, и логически в рамках этого округа объяснить ее достаточно сложно. И, к сожалению, здесь ситуация де-факто так и есть. Я думаю, что это сработало и сыграло в пользу кандидата от власти. Скажите, пожалуйста, Кирилл, а самовыдвиженцы, которые готовы были сняться в вашу пользу сейчас, какая их позиция? Они все-таки будут сниматься в пользу кандидата от оппозиции? Ну, во-первых, все они мне сразу же позвонили. Первые звонки были о том, что тут в интернете какая-то утка по поводу вас. Но потом уже, когда информация подтвердилась, все высказывали одну позицию – недоумение. То, в принципе, и у меня была позиция та же. Но на данный момент уже юридически они не могут сняться, конечно же, потому что последний день было 15 числа. Можете перечислить, кто это? На данный момент
уже, наверное, это будет некорректно и неправильно сделать, потому что уже ситуация, то есть наши договоренности, они уже не сложились, и, наверное, будет неправильно без их согласия озвучивать их имена. Но это в основной своей массе либо кандидаты, которые шли от оппозиционной партии, либо самовыдвиженцы, которые позиционировали себя как оппонентами кандидата от власти, либо-либо. Да, Андрей. Кирилл, такой вопрос. У вас такая была стабильная, скажем, уверенная кампания и не скандальная, самое главное. В то же время, с другой стороны, в СМИ много сообщений, да, было, нападали на палатки Валуты, Кирша обливали зеленкой, а вас чаша сия миновала. Вот как вы считаете, почему это происходило и вот какие приоритеты в вашей агитационной кампании? Я расскажу вам. Я посмотрел на то, что происходит в Дзержинском районе. Я, более того, видел то, что происходит и в Киевском районе, когда проводилась акция «Украина против Януковича», и были места, где просто стабильно либо ломались, либо забирались все агитматериалы. И то же самое я видел, как и Кирша поливали зеленкой, поэтому я принял другое решение. Вся кампания моя прошла ногами. Я не проводил встречи с избирателями следующим образом. Я полностью, то есть, со своей командой, с агитматериалами мы проходили и разговаривали фактически со всеми. То есть мы определяли округ, какой сегодня, да, там 2-3 часа мы выделяли где, и обходили полностью все ногами. Поэтому, с одной стороны, это нас обезопасило от возможных провокаций, в том смысле, что не было у нас какого-то большого скопления людей в одном месте. И палатки я поставил совершенно недавно, поэтому здесь буквально сколько у нас стоят они? Неделя? Да, неделя. Тут где-то неделя, порядка недели. Я поставил палатки, до этого они не стояли. Еще вопросы, коллеги? А в суд вы собираетесь подавать или как бы отказались от этой идеи? Первое, мне нужно юридически получить постановление для того, чтобы я мог что-то сделать. Но второе, то, что самое важное, мне очень важно разъяснение, какая причина была этого действия. Потому что, с одной стороны, есть такое понятие, как партийная дисциплина, и есть такое понятие, как личные амбиции, личные интересы должны все-таки ставиться на второе место, и общая победа интересовать должна в первую очередь. С другой стороны, есть моменты какой-то логики, и как минимум они должны объясняться. Поэтому на данном этапе я очень рассчитываю, что мне будет объяснено причины, и после этого я смогу принять решение. Кирилл, не секрет, что, скорее всего, в вашу избирательную кампанию было вложено немало средств, в том числе ваших личных, в связи со сложившейся ситуацией. Как эту ситуацию будете разрешать? Эта ситуация, конечно, грустная. Более того, я еще не остановил даже проплаты на данный момент, потому что заказы сделаны агитационной продукции, я не могу их снять. Ну, это же будет просто непорядочно с моей стороны. Ну, ситуация грустная, и по этому поводу на данный момент мы даже пока еще я не понимаю вот эту вот сумму со знаком минус, которая получилась. Как бы это радости и положительных эмоций мне не добавляет. Кирилл, такой вопрос. Что касается комплектации ДВК избирательных участков. То есть, насколько я понимаю, то есть уже же были подания от вашего штаба определенное количество членов комиссии, наблюдателей, видимо, что тоже уже готовили и планировали. Вот здесь вот немножко такой юридический вопрос. В принципе, будут ли они работать уже на этих выборах в день голосования как члены комиссии? Если будут, то кого не будут представлять? То есть несуществующего кандидата его представлять они не могут. Выходили ли на вас с предложением вот, со штаба человека, который, так скажем, остался кандидатом объединенной оппозиции, то есть от удара? Вот вам уже поступали предложения о сотрудничестве в агитационной кампании, в работе участковых избирательных комиссий или нет? Или они тоже будут вашего решения? Спасибо, я по порядку отвечу. Первое. Мною от меня, как кандидата по этому округу, было заведено 62 члена участковых комиссий. Я со своей стороны приложу максимум усилий для победы оппозиции.
Это, безусловно, моя позиция никоим образом не может поменяться. Как это должно выглядеть юридически и формально, то есть люди, которые поданы от кандидата, который впоследствии был снят, я не готов вам ответить. То есть это, наверное, вопросы к юристам, и мы будем думать, как это правильно сделать. То, что касается предложений от партии «Удар» и от кандидата, на данный момент их пока не поступало. Более того, есть другая проблема. Есть проблема в том, что сейчас уже времени абсолютно нет даже для изготовления агитматериалов. Поэтому это еще более усложняет процесс, потому что уже самая финишная прямая. И у меня на складе есть сотни тысяч агитационных материалов. К сожалению, я сомневаюсь, что такая же картина у кандидата от партии «Удар». Вопросов больше нет? Большое спасибо нашим гостям. Спасибо, коллеги, за работу. Спасибо большое.